Ребятки, сейчас покажу вам, какую цепь купил. Вот. Классную цепь. Ну не скажу, сколько стоит, чтобы не офигевали. Вот. Сейчас позвонил человек мне какой-то на Viper Cruiser 200. Сейчас подъедет, посмотрим. Что-то, говорит, масло перестало идти. Кто-то дал мой номер, даже не знаю кто. Вот, сам он с Керчи едет в Керчь домой. И вот у него случилась там беда. Ёлки, здесь даже прикуриватель на бигбайке есть. Видал, какой крутой? И включил, выключил. И USB еще есть. Ой, хороший какой. Так, это у нас, как я понимаю, глушилка. Зажал, заглох, отпустил. А это хрен знает, что это. Вот, сегодня будем ковырять. Ну ладненько, давайте посмотрим цепь все-таки. Ух, какой цепь! Ой, какой цепь! А, это Дит, я думал, Дио написано. Самое главное, смотрите, что здесь написано. Самое главное, вот. Смотрите, какая крылышка. Жапан. И правильно написано. Ну, если только не перепутали где-то там. Вот. Не перепутали А с буквой нашей Л. Короче, золотая цепь, поняли? Хозяин будет доволен. Все, уехал китаец только что. Короче, все, пацаны, я не знаю, это дичь. Все сейчас ездят на китайцев. Все. Уже японцев, я не знаю, вот только китайцы заезжают. Ремонтировать нечего, одни китайцы. Короче, решился. Вчера подумал. Сейчас соберу лидовского. Ну, сегодня я, наверное, не успею. Завтра, скорее всего, буду. Если опять что-нибудь не приволокут. Вот. И буду заниматься вот этим бойцом. Потому что там уже вилка конкретно устала. Вот. Надо ее срочно делать. Ну и заодно буду, скорее всего, красить. В общем, буду делать ослепительный вид. Вот такие пироги. Не знаю, завел я вчера, погазовал. В принципе, нормально он работает. Вот. Только на верхах. На верхах у него идут перебои. Вот эти вот перебои. Блять, это... я сейчас переписываюсь с человеком в Китае. С китайцем, хотел сказать. По китайцу. Вот. С этого... Если не ошибаюсь, с Кемерово, да. Вот. Тоже у него вот эта вот херовина льет на низах, а потом обороты набирает. То есть снимаешь воздушный фильтр, говорит, либо лучше работает, либо потом хуже. Короче, постоянно какие-то перебои непонятные. Вот. А что хотел сказать-то по этому поводу, что впервые за всю историю, сегодня просто исторический день, мне прислали толковое видео. О, едет. Или куда-то? Да можно, да. Или, а здесь не станет, да? А? Здесь не станет? Ну могу вот так вот встать. Давайте так. Короче, вот такой вот чоперидзе. Ой, поразбирали целую кучу. А оказалось, все намного проще. Короче, сняли маслонасос.
В чем проблема-то была? Не качало масло. Он, говорит, начал прихватывать. Ехал, начал прихватывать. Сам с Керчи, говорит, надо в Керчь ехать. А тут, сами понимаете, 200-250 км с пробками и т.д. В общем, не поступало масло. Сняли клапанную крышку. Здесь, ребят, сухо. Здесь сухо. То есть вообще там крохи масла. Но вот это слегка в масле. Наши рокера. В общем, сняли маслонасос, проверили. Сняли крышку, слили масло, сняли крышку, сняли маслонасос. Вот, проверили. Я-то в эти моторы уже 1000 лет не лазил. А это ж, получается, как у меня, вот кто видел, рейсер Panzer этот был, да? Там такой же вот 200-ка, верхний распредвальный, то есть нижний распредвальный. И получается, что у нас? Не поступало масло. Маслонасос крутит, все, здесь все вращается, цепь нормальная. Вот. Но мы-то, блин, забыли, что с другой стороны. Как заставить себя привыкнуть включать вибро. То снимаешь видео, начинает звонить. Вот. На чем мы остановились? Я тоже моторы ты давно эти не лазил. А тут, оказывается, просто нужно было снять вот это вот. Ну, короче, тут такая же сетка. Где-то там. Вот, мать твою. Не видно ни хера. Подожди. Ну, вон она, видите, вот. Как раз вот. Вот тут вот. Такая же сетка, как на 139-х, 157-х моторах. Ну, вот она. И сетка вот сейчас промыли. Она была просто засрана вся. Конкретно ее еще и всосала. Она была сдавлена. То есть настолько, откуда столько срани взялось, вообще непонятно. Чувак как бы меняет масло постоянно. Все четенько, там каждый даже не 2000 меняли, каждый 1500. Вот. Вот такая вот история. И сейчас будем все обратно собирать. Продули канал. Ну, в принципе, не зря разобрали, чтобы продуть эти все каналы. Сейчас соберем. И человек поедет в дальний путь. Как-то вот при людях неудобно видео снимать. Поэтому он пошел за маслом, за новым на рыночек. Вот, а я сейчас потихоньку его вот эти вот собираю. Сейчас крышку поставлю, все это дело. Вот он придет, сейчас будет, он сам ставит эти бак, вот всю херовину. Пришлось снять, чтобы туда добраться. Вот он придет, сейчас будет это все дело ставить. Да, ручки у него, конечно, красавые. Модный, сам все ставил. Я думал, я говорю, с завода. Да нет, сам все покупал. Заказывал. Здесь у него планшет стоит. Прикуриватель. Ну, как видите, человек вот ездит тоже. Такие микродальнички. Где-то ночует, палаточка. Вот тут все дела, как любит Максим Назаров. Ну, плюс у него еще кофры. Здесь вот вообще огромный кофр. Обалденный. Байкер на китайском байке. Даже аэрографию он себе делал. Вот такая вот. Цвет пятен крови или чего-то. Вот так вот и живем. Сколько раз видел эти зеркала. Все хотел купить как-то не... Рука мертвеца, она, как она называется, что такое. Прикольные. Так, буду собирать. Пока он не пришел. Сочится?
Хомутом. Хомутиком надо лежать. О, вкусно, да. Ты ебаные, блядь. Хомутики, ебаные, блядь. И плоскими обтянуть. А вот. О. Можно обрезать, да. Лишнее, аккуратно. Все. В дальний путь меня зовут. Не, должно быть нормально. А нормально будет, да, и сколько аптеки. Все, Все. погнал я. Спасибо, Андрей. Пожалуйста. Хорошо. Андрей. Ты что ты сделаешь? Сотку. А? Сотку. Сотку. Пошел. Недорого? Вы думали дороже? Ну рассказывайте, что случилось. Ты иди машину делать, рассказывай. В смысле иди машину делай? Что? Вы кому говорите? Коробку. Тут вон хлопцы делают. На Севастополе. А, у вас коробку делать на это, на ваши автомобили? Что-то скоростя не включается. Рычажок поломался, блядь. Потом педаль падает. Муфту выжимать. Там он внизу, говорит, на, смотри. Ну, он говорит, придешь к часу, я приеду, притащу туда ее. Это где? Ну вот, Севастопольская, вот тут хлопцы делают. А, слева, да? Там, где шиномонтаж еще? Ага. А, я понял. Тебе работы много, да? Да. Ну, Да? когда как. Когда как. Сегодня много, завтра немного. Ну, ничего зарабатываешь, да? Деньги зарабатываю. Хорошо, ну что ты? Ну, а что ты с ним? Что-то чем-то надо Ну, так заниматься. на хлеб с маслом хватает, да и ладно. Ну, все и правильно. Не хватало, яйца не покупал бы у вас. Да. Ну что, я пойду работать тогда, да? Давай, иди, я Все, пойду. ага. Ну, ты вот спрашивай, кому, может, королей надо. Королей, конечно, спрошу обязательно. Вот. А то мне куда издевать. Я понял. Королей своих по цене золота пихает всем. Вот так вот, ребят. Ну что, сейчас решил ставить цепь. Думаю, прокручу колесо. То есть прикручу колесо. Так оно было откручено и откручено. И почему-то, кстати, когда я начал затягивать, я понимал. Думаю, а что же оно откручено было? И в этот самый момент дело подходит к затяжке. Я его затягиваю, и оно здесь, короче, клинит, еще хрустит так жестко. В общем, я так подозреваю, там жопа подшипником. То есть там и так люфтец есть. И плюс, в общем, надо разбираться, смотреть колесо. Что там происходит. Почему оно клинит. Вот так, не все так просто. Неспроста у него порвала цепь, неспроста откручено колесо. Короче, пацаны, здесь просто аут. Вот этот подшипник, смотрите, посадочный, он просто вот. Он там вообще не держится, он мне вывалился. Но это еще более живой. С этой стороны тут жопа. Он туда, я так нажал, он раз туда и провалился, короче, просто. Вот. Вопрос другой. Вот, видите, внутренняя обойма вылетела нахер. О, все. Рассыпался. Вопрос у меня другой. Между двумя этими подшипниками стопудняк должна быть ось. Потому что при затягивании, получается, наша втулка, которая одевается на ось, да, которая с одной стороны, вот она, вот эта втулка одна, наша втулка упирается в серединку, то есть внутреннюю часть подшипника. И получается, мы их сдавливаем тупо, просто-напросто. То есть где-то эту ось просеяли.
Сейчас ему позвоню, может она у него есть. Хотя вроде он говорит, он так и покупал. Он даже этот самый... твою мать, что хотел сказать. Он даже... Что я, блядь, хотел сказать? Короче, толком не покатался. Покатался по стадиону, что-то туда-сюда. И вот это порвало у него цепь. Вот. Он вообще звонил по карбюратору, а тут у него геморроя не огребешься. Вот, поэтому нужно где-то сейчас такую ось рыть. Ну, в принципе, она такая же идет, то есть она должна садиться на нашу ось крепления колеса и внутренней, и наружка, то есть она сюда должна пролазить. Вот и все, как бы, чтобы между, то есть, как знаете, да, как работает вот эта вся система, также на переднем колесе на скутерах та же самая история. Вот. То есть ставится подшипник, на подшипник ось до этого подшипника. И все это дело потом стягивается, оно друг к другу прижимается на внутреннюю обойму. И все это дело вращается во внутрях. Здесь, поэтому оно все откручено и было. На отшибись вот так собрали ему и тупо впарили этот Мопидор. Motoland XR. В общем, звоню хозяину, чтобы узнать, есть ли эта самая оська у него. Есть ли у него какие-то запчасти к этому мотодырчику. С человеком нету связи. Вот. Ой, думаю, позвоню. Позвоню сейчас в мотомагазин. Тоже занято у него. Сейчас дозвонюсь. В мотомагазин узнаю, есть ли вообще в наличии такая херовина. Если нету, придется что-то мутить. У токаря можно заказывать. Я сейчас втулки повыворачивал, у меня даже, похоже, ничего нету. Есть, но все внутри большего диаметра. Ну и подшипники придется купить. Что за подшипники? Это, кстати, вот как редукторный один. 6202. Как на Дио редуктор. О! Внутренняя обойма. Если их все вместе сварить. Ну а где их столько найти? С этой кучей металлолома что-нибудь найду я? Ну 2-3 найду максимум. Но это мало. Там она у нас сколько идет? Хуёпта, ну прилично. Сантиметров, я так думаю, около 7. Так что хрен знает. Но если нету, придется что-то думать. Какую-то сборную солянку. О, прикиньте, втулка полумесяца четко садится. А нет. Ха-ха, чуть-чуть не хватает. На резьбу садится. Я уже думал, нашел решение. Так, ну что ж делать? Ладно, сейчас попробую еще в магазин дозвониться. Может, у нас все-таки в продаже есть. Короче, ржите, не ржите. Но я замерил, в общем, получилось у нас 81,5 длина этой оськи. В продаже ее, кстати, дозвонился до магазина, в продаже ее нету. Вот, 81,5. Так вот, нашел вот такие вот вещи. То есть один подшипник у нас будет, это который который здесь стоял. То есть я выбил обойму. Второй вот у нас с редуктора с Джокера нашего. Вот. И 3 обоймы. Еще 3 обоймы нашел здесь у себя. И одну втулку нашел. И вот как раз таки вот это вот все. Вот это вот все. Вся эта сборная солянка у нас получается 81,5. Ну, сейчас. 82. Ну, то ничего страшного. 82. Я это сейчас обойму еще не снял. Сейчас, короче, поеду. До хозяина дозвониться не могу, до хозяина питбайка. Капец, связи нет с ним. Уже час. Поеду сейчас куплю вот таких 2 подшипника на рынке. Последний раз их брал, что-то рублей 150-200 стоит. Вот, куплю 2 подшипника. И
со всей этой сборной соляночкой буду собирать. Ну а что мне остается делать? Я же забыл самое интересное сказать. У меня на тудейчике произошло обнуление. Теперь он у меня новый. Поэтому я решил его и обновлять. Собственно, потому что он обновился. Забыл заснять. Самое обидное, что обновление произошло прямо вот здесь вот во дворе. То есть я приехал, и он по нулям у меня здесь сбился. Я выехал, потом только увидел, что пошел 1 километр. В общем, обидно случай. Надо будет ковыряться. И так, ну что, теперь о главном. Сейчас пойдем подшипники смотреть. Что-то тучи сгущаются. Наверное, будет дождик, гремит. Гроза где-то. Будет, наверное, дождь. Только что звонил брат. В общем, говорит, такая фишка. Пришла ему смс на телефон. Типа, вам пришел штраф и ссылка на Яндекс.Деньги, чтобы уже оплатить. Вот, он переходит. Штраф, номер постановления, сообщение, поняли? И ссылка на Яндекс.Деньги, чтобы оплатить. Он переходит, все, типа, заплатить Яндекс.Деньги, ну, посмотреть. Вводит номер постановления, то есть, да, действительно, такое постановление есть. Но в постановлении левый новый номер машины, то есть, на него оформлена машина, да, левый новый, то есть, не эта машина абсолютно. Он пробил, получается, через приложение там или штрафы ГИБДД, в общем, приложение, либо на сайте, пробил штрафов ни на машину, ни на нем нету. Вот такой вот новый вид разводничка. Ну, на дурака, знаешь, понял. Да, штраф где-то там этот раз заплатил там 250 рублей. Копейки. А прикинь, вот так с каждого дурака собрать. Приличная сумма выйдет. Вот такая тема. Чего только уже не придумает. Вот. Ну что ж, смотрим подшипники. Бляха-муха. Ой, крутанул. Вот, купил такие подшипники по 200 рублей за штуку. Подшипники Койот. Вот. Да что ж ты, как тебя взять-то с этой палкой? Вот, блядь. О. Какой ее? 6202. Говорит, хороший. Ну, нам-то что? Что было на рынке, я не собираюсь в мотомагазин ехать через весь город, еще и по дождю. Вот. Будем сейчас устанавливать. Да что ж ты такой тупой становишься? То есть, чем больше видео на него снимаю, тем он стал жестче фокусироваться. Ну что же, сейчас все это дело соберем. Я не знаю, наверное, на сварку поприхватываю, чтобы оно все это дело не разваливалось. И все. Кстати, хорошо, что оба закрытых. Это нам в плюсик. Так, ладно, буду все это дело ковырять. Фу, да может быть успею хоть что-то сегодня поделать с слиткой. Что-то как-то медленно стало работать. Сейчас скутер еще приедет, который у нас был, который собирал пацанчик тут мопед. Или что-то звенит в моторе. Сейчас посмотрим, что там звенит. Это он позвонил мне вчера, говорит, что-то, говорит, звенит в моторе. Цепь звенит или что, или как она там звенит. 139 мотор. Вот тут красно-черный, который взгляд орла. Вот. А до этого приезжал его, там вся семья, короче, ко мне ездит. Приезжал его брат. И этот... предыстория. Я был как-то в городе. Смотрю, он, получается, по Кичкемецкой без шлема так, пролетел. И брат его приезжает на следующий день, говорю, что-то как там этот гоняет, нормально? Так капец, вчера на работу не вышел, говорит, бухой по городу, говорит, рассекал. Пришел на следующий день на работу без мопеда, что-то сломал там или что-то такое, короче. Вот, ну сейчас подъедет, я посмотрю. Вот так, я к чему? К тому, что вот так вот делаешь, а потом он сам там что-то накосячит, расхерачит его, и ты еще виноват останешься. Как это, да? Когда покупают скутер у тебя, бэушный, особенно за 10. Какие, говорит, гарантии? Говорю, а вон, видишь, говорит, вот тот столб, который я еще вижу, вот до того столба гарантия. Вот так и тут должно быть. На китайцев надо, собрал, максимум неделю гарантия на этот мотор гребаный, который рассыпается вечно.
Все, погнал. Малыш мокнет мой. Главное, этот под дождем стоит, а этот накрытый какого-то хрена. Я вообще в шоке. Пошел, пошел. Лупит хорошо. Эх, как я опять домой буду ехать? Хрен его знает. Короче, пацаки, это вообще дичь. Оказывается, в идеале подходит втулка вариатора со 150 из китайца, прикиньте. Хорошо она была у меня. То есть в идеале, прикиньте, она сюда четко вообще, четенько. Вот, так она и здесь как раз в обойму упирается. Просто огонь. Это то, что нужно, это идеал. Поэтому я сейчас буду мудрить с них. Видите, как оказалось просто. Вот кто будет знать на питбайке, если случится такая херня. Втулка вариатора, пожалуйста. Ставь не хочу. Ой, где там моя селфи-палка? Получилась вот такая вот втулочка. Фокусируйся, тварь. О. В общем, приварил, обточил. И сейчас все это дело поставим на вот эту вот ось. Надеюсь, будет держаться. Ну вот как бы все. Получается, что у нас здесь? Одна втулка вариатора. Одна втулка, которая нашлась похожая в наборе моем. И получается внутренняя часть подшипника такого же похожего. И получилось ровно 81,5 там, ну чуть больше, там ближе к 2 миллиметра. Вот если кто-то попадется с такой херней, в принципе можно все это сделать, потому что в продаже нет. Ну что, колесо я обтянул. И опля. Другое дело. Движители дебильные. Ни меток, ни хера. В общем, на глаз тупо все выставляется. Ой, может здесь метки. Может думал, ну сверху явно нету. Здесь нету, нигде нету. Тупо на глаз вот эти болты. И вот этим вот, так сказать, шайбами с выступами. Они, получается, регулируются вот здесь и вот здесь. Вот так вот контрагается, как бы, и все. Вот такая вот херня. Жесть. Честно, вот иногда с этих китайцев просто диву даешься. Фу, был питбайк, не было компрессии, он падла не заводился. Противоположная херня. Я же прокатился на нем. У него наоборот, он на низах, когда при полностью опущенной заслонке на карбе. Вот. То есть вот это у нас подсос, да? Вот мы подняли, он на холодную завелся, типа. Все, он прогрелся, опустили. Вот. И что получается? Кстати, здесь я вообще... Смотрите, прикол. Я вообще не могу понять, что это. Какая-то липкая хрень. Именно на датчике индуктивности. Нигде ее нет, кроме вот здесь. Этого места. Что это, я хер его знает. Вот. Дальше по теме. Все. Опустили. Он на трендюле не работает. Да? Все хорошо. Он дубасит. Он дубасит. Неплохо так едет. Ну фокусируйся, мудила. Вот. Он дубасит. Нехило так едет. Вот. Но снизов у него такой именно подлив. Подлив идет. Вот. Но я человеку реально откажу. Я делать его не буду настраивать карп вообще. Потому что, ребят, вот пока вот это вот не будет сделано. Вот. Вот у кого есть питбайк, он может вот так вот ножкой делать?
Вот так вот, спокойненько. Особенно не 125-ка, да даже 125-ка. 140-очка хотя бы. Как здесь. Вы сможете вот так сделать? Нет. Вы так не сможете сделать. На 140-ке можно на ножку становиться. И прыгать. А еще может в ногу лупануть так, что мало не покажется. Коленкой губу разбить можно нахрен. И вот вопрос, какого хера он вообще заводится без компрессии? Я херею с этих китайцев, как они их делают. Я просто в шоке. Вот такие пироги. Дубасит он при этом нехило. Дубасит он нехило. Вот. Поставили ему золотую цель, блядь. Все. Теперь он весь в золоте. Едет офигенно. Но нет низов. Вот. Честно, делать я их не хочу, эти низа. Ковыряться что-то. Я сомневаюсь, что я что-то там найду. Ну, помимо того, что здесь черный бензин у него льется. Ну, ты и хрен с ним. Я сомневаюсь, что я ему сделаю низа при такой компрессии. Поэтому трубку человек целый день не берет. А мне остается... Фу, что я подзадолбался. Что мне остается? Сейчас, наверное, потихоньку буду начать. Блин, я вот не знаю, я вот меня терзают смутные сомнения, да, как в этом фильме. Так не хочется собирать на этот вал. Ну вот чуйка такая, блин, ну вот стрёмно как-то мне. Не знаю, пацаны, ну напишите в комментариях, что собирать, не собирать. Делать эксперимент. Просто я купил японские сальники, вот эти японские подшипники, ну классные эти, да. Фух, ну стрёмно мне реально. Ну прикиньте, сейчас все это соберу и оно крякнет. Ну реально стрёмно. Напишите в комментариях, что собирать, не собирать. Все, полетел домой. Всем удачи.